Народ, всем привет! Сегодня мы с вами рассмотрим некую клавиатуру-конструктор, которую можно собрать полностью самостоятельно буквально за 30 минут. И сразу бегая вперед, хочу вам сказать то, что у меня получилась довольно прикольная игровая клавиатура, которая может работать как с проводом, так и без него. И да, это у нас тихая механика. В общем, друзья, если вам такая тема интересна, то, как всегда, присаживайтесь поудобнее и погнали! Как видите, у меня сейчас на столе лежит аж 4 коробочки, и все это от бренда Akko. Тут у нас идут две коробочки с желто-кремовыми свечами V3 Pro. В каждой из этих коробочек находится по 45 переключателей. Далее у нас идут кейкапы World Tour Tokyo R2. Ну и само основание Monsgeek MG75 в белом цвете. Теперь давайте поговорим о каждом из этих товаров. Переключатели у нас не громкие, это значит то, что вместе с ними мы получаем довольно тихую механику. Что касаемо кнопок, то сразу хочу ответить на вопрос, почему я взял кейкапы в бело-розовом цвете. Дело в том, что я хотел собрать светлую клавиатуру, а это были единственные и последние кейкапы, которые остались у продавца с русской раскладкой. Кто-то, конечно, может мне заявить, что типа, ну ты же гик, вот тебе не пофиг играть в игры. Нет, друзья, мне не пофиг, я перфекционист. Если я говорю и печатаю на русском, то мне важно, чтобы кнопки тоже были на русском. И вот даже если на клавишах не было английского языка, или там был бы какой-то другой язык вместо него, то я бы тоже не стал брать. Мне нужно, чтобы было по классике английская и русская раскладка. Ну а так, в целом, у продавца доступно много расцветок, так что можно выбрать то, что ближе по душе именно вам. Кейкапов идет в комплекте много, поэтому подойдут практически на любую основу. Ну и по поводу основания, как я и сказал ранее, хотелось взять что-нибудь светлое, а то черные клавиатуры уже как-то поднадоели, поэтому взял именно такую. Из плюсов сразу хочу сказать, что основание тут вы получаете полностью готовое. Вам не нужно покупать всякую шумку, смазку, стабилизаторы и что-либо еще. Потом все это дело разбирать, потом опять собирать, все это делать не нужно. Да, вы тут, конечно, можете заморочиться, данная клавиатура тоже разбирается, и со временем вы можете ее обслужить, но в целом делать этого не обязательно, потому что вы получаете готовое основание. И это вот прям то, что нужно. И вы знаете, я еще лет 5 назад задумывался, а почему же не делают такие клавиатуры, где ты можешь сам по своему дизайну, по своим размерам и начинке собрать собственную клавиатуру. Было бы еще удобно, если такие конфигурации были доступны у всех производителей на сайте. Ну знаете, как с автомобилями, где ты можешь выбрать цвет, подобрать для себя диски и выбрать подходящий салон. А тут получается, ты все равно покупаешь это как будто бы по раздельности и не знаешь, как это все будет смотреться, подойдет оно потом или нет. Все-таки за довольно высокую стоимость уже пора бы добавить сервис. Кстати, весь этот набор мне вышел в 14 тысяч рублей. Основание клавиатуры оснащено портом Type-C. Но не только для того, чтобы можно было просто удобно отключать клавиатуру от кабеля, но и для того, чтобы пользоваться ей без провода, благодаря USB передатчику, который работает на частоте 2,4 Гц. Если все же вам понадобится провод, то его всегда можно подключить с любой из трех сторон. Также на задней стороне клавиатуры имеется переключатель с выбором операционной системы. Тут можно работать как в macOS, так и Windows. Помимо этого, тут еще имеются откидные ножки. На них доступно два угла наклона. Ну а теперь давайте поговорим по поводу сборки. Да, вы тут получаете некий конструктор. Но, как я вам и сказал ранее, собирается это все очень легко. И такой комплект, как по мне, может быть отличным подарком для своей второй половинки. Человек получает не просто игровую клавиатуру, но и небольшие настольные приключения по сборке, которые не сильно утомляют и подойдут даже для девушек. После сборки клавиатуры нужно обязательно проверить ее на нажатие клавиш и их соответствие. Ну а теперь давайте послушаем, как она работает. Ну а что касаемо игр, то клавиатура показала себя вполне здорово. Тут нет отчетливых щелчков клавиш, как у меня это было на моей основной клавиатуре. При этом тут идет моментальная отдача. Несмотря на то, что я играл не по проводу, а через передатчик. Задержки никакой не заметил. По итогу мы тут получаем довольно интересное игровое решение, которое можно полностью собрать самостоятельно как клавиатуру своей мечты. Большую, маленькую, черную или белую, с любыми кейкапами и свечами, все это будет доступно на ваш выбор. А вообще, если честно, я хотел поначалу назвать тут минусы, по типу того, что тут нет подсветки, то что она идет неполноразмерная, и было бы неплохо, если бы вдобавок к беспроводному каналу был бы еще и Bluetooth модуль.
А потом вспомнил, что это ведь кастомная клавиатура, так что все это можно сделать. Нужно просто составить точный список того, что вы хотите получить. Ну а так, наверное, единственный нюанс, который есть у этой клавиатуры, так это цена, так как подобные сборки вам всегда выйдут в 2, а то может быть даже и в 3 раза дороже, чем покупка готовой клавиатуры именного бренда. Хотя возможно кто-то из вас соберет даже что-то и лучше. К тому же Akka довольно хороший бренд. Спецы по сборкам уж точно знают. В общем, если что, напишите в комментариях свою сборку клавиатуры. На сегодня это все. Все ссылочки на эти девайсы будут в описании под этим роликом. Ну а с вами был, как всегда, Колян. Не забывайте ставить лайки, подписывайтесь на мой канал, кто до сих пор еще не подписан. Вам не сложно, мне будет приятно. Всем вам желаю удачи, всем пока-пока.